И мы жили долгое время в Владивостоке. Последние 4 года, перед тем, как переехать сюда, мы жили в Подмосковье, если так сказать. Вкратце объяснить. А сюда переехали, потому что здесь был Майдан, стали валить памятники Ленину. Ну, вот поэтому мы это, если вкратце так сказать, если расширять тему вопроса, это будет очень долго, Вас пленки не хватит на это. Вообще тут такой дух, как вот эта молодежь, я считаю, что это будущее Европы, не только там Украина. такое движение ну, душевное такое. А не все это было определено, что именно здесь и живет Бог. Именно сюда нужно ехать, чтобы принимать участие в строительстве нового государства. По объявлению дом. У нас не было совершенно времени. Вот так приехали, вот люди сидели на лавочке а, и подсказали, что продается дом здесь. Вот и все. Там по-разному мы жили, потому что если, ну, как в духовном плане, там, конечно, большая проблема, там быть русским, ну, просто запрещено. То есть истинно русским. А как бы присмыкаться и, ну, и перед режимом, скажем, притворяться, да, там можно неплохо существовать, неплохие, неплохие зарплаты по сравнению как вот здесь, допустим. В принципе, в материальном плане мы там жили вполне достаточно. Последние последние годы, вот, живя в Подмосковье, мы держали хозяйство крупное. Там у нас все было и лошади, и коровы, и мелкое. Все это суще... И птицы было полно. Мы продавали на Москву это всю продукцию. Ну, в двух словах не скажешь, все, все благостно. Здесь, как вообще впечатление, когда пересекаешь границу с Украиной, что ты попадаешь в другой мир, в другой воздух. Другой вкус, другой цвет, люди другие, э, детей много, много беременных женщин. Это сразу бросается в глаза. И, и соверш, почти полное отсутствие э, так называемых э, черных. Ну, то бишь таджиков, узбеков и прочее. Славянских лиц не увидишь. Сюда приезжаешь в другую страну, в другой мир. Естественно, у нас вся надежда была, ну и есть она, эта надежда остается, что мы с Божьей помощью именно построим... Такое государство, которое будет Ну, будет образцом для всех Для всего мира вот. Правый сектор, потому что он правый И мои взгляды, они крайне правы вот. Жизненные такие ценности Вот И на, и на Ипачи, Там пропаганда путинская Больше всего на слуху это Ярош, там правый сектор Это самый негатив Но когда что-нибудь там ругают Ну, надо все смотреть точно сюда наоборот ну, конечно, были какие-то опасения. Мне там из, из РФ и приходилось звонить там, ну, думаю, на всякий случай я позвоню, как мы на машине с российскими номерами поедем, нас не, не там не выкинут там через 100 километров там или меньше. Все, естественно, оказалось настолько все наоборот оказалось. Вот. Ну, а насчет АТО, это такую милость Господь дал, что с оружием в руках против этого бесовского режима биться, который убивал моих прадедов, то бишь нам не давал жить. И вообще вот больше 100 миллионов жизней на его счету, вот этого ленинского путинского режима. Поэтому кровь убиенных вопиет не было. Вот. Мы не за себя, там, не за свое, там, а вот именно за Божье. Я всегда знаю, что, вот, ну, что за меня столько молится людей. Во-первых, жена и дети все, они всегда же переживают и молятся, чтобы Господь меня сохранил. Можно погибнуть в любой автокатастрофе. Это богато народу погибает. Вот. И такого ничего никогда не случится, если Господь не попустит. Но если Господь попустит, никто не, не отмажет. Ну, уже... Поэтому тут страха нет, да, Танюшка? Тем более я знаю, что я воюю за них. То бишь я воюю за эту культуру, которая здесь, вот, вот эту традицию. Мне это все нравится. Вот Троицын день сегодня. Никого не увидите, чтобы на огороде работали. То бишь это все соблюдается. А культура здесь и традиции – это образец и чудо 21 века. Образец для всей Европы, скажем так. И даже, даже думаю, что для всего мира. Что как здесь люди относятся друг к другу, как относятся к своим старым обычаям, традициям. Несмотря на то, что и поразъехалось много. Вот. Мы, к сожалению, в РФ, и у нас даже вот мы среди родственников общаемся крайне редко. То бишь потребностей такой нет. А здесь люди звонят, кто в Америке там живет по несколько лет, они звонят, они прям сопереживают, соучаствуют в жизни прям. Там, ну, кто не ангелы, конечно, но, к сожалению, там есть свои там какие-то нюансы. Я не идеализирую никого, потому что без греха был только Христос наш, Спаситель. Вот. А так люди, люди просто живые. У них живые настоящие улыбки, никакого скала. Либо если они там огорчаются, тоже все по-настоящему. Ну и так, как бы, да, ну я знаю, что мои друзья, все меня там, ну, все осуждают. Потому что много моих знакомых, которые сейчас воюют в ЛНР. Вот. Но я пытаюсь на них повлиять посредством того, что вот, ну, даю даже интервью, вот это, там, обращаюсь. Потому что мы националисты, как бы, по прошлой своей жизни, крайне правые. Вот. И, то есть, сегодня мить, лить воду на мельницу Вовчика, это преступление даже против русского национализма, против России. То есть... Вот так. Декларация одного, это не значит, что, ну, как говорят, Вова там государственный деятель. Множество есть доказательств того, что это не так. Что он продает земли на самом деле, что он в Четинской области отдал полтора Крыма недавно китайцам в аренду на 49 лет. Считай, что это навсегда, в одной Четинской области. И я был свидетелем того, еще живя в Приморье, что он продал два острова, когда сделал себе мегафон. Ну и продолжают вот эти лжепатриоты говорить о том, что он он патриот и государственный деятель. И цифры я вам называл, что у нас э, население России, несмотря на все приток мигрантов, сокращается со скоростью от миллиона до двух с половиной миллионов в год. А население Приморского края миллион восемьсот. То есть вот можно сам, самим себе представить, какая катастрофа. Вот. У, у врага рода человеческого, у сатаны есть такая э, Одно из оружий это менять все своими местами, путать понятия. Вот когда мы говорим русский, все говорят там москали, кацап и прочее, прочее. Меня очень удивляет одно, что э, здесь я на Западной Украине такого не слышу. Но вот когда какой-нибудь киевлянец с русской фамилией начинает говорить, что москали 300 лет там нас морщили там туда-сюда, мне это, ну как бы не то, что мне там, ну мне неприятно, потому что моя родина уже не существует 100 лет, ее нету с 1917 года ее уничтожили благодаря вот этим Путиным, Лениным, Сталиным. Ее не существует. Поэтому и называть э, Рамзанку Дырова э, русским там или Путина, у которого мама еврейка, э, русским или там Кобзона, это просто как-то ну неправильно, потому что нас истинно русских там действительно очень мало осталось. Нам надо расставить вот эти вот ценности свои и, и точки вот, -то, если мы если мы пишем историю сегодня, значит, герои наши, это вот майдановцы. Вот эти дети, которые я их видел просто, я их видел на передовой, они способны на все. Они не, ведут, не, не ведают страха. Там такие молодцы вообще. Стараюсь сделать себе гражданство. То бишь громадянство у супруги есть, у детей есть. У меня проблема с этим розыском, и не знаю, как получится, но вроде мне пообещали. Там депутат один позвонил, ну и мне нужно сейчас какое-то время находиться здесь, чтобы писать заявления, там, доверенности всякие и прочее. Проблема надо победить в войне. Потому что как бы вот это состояние, ну это может быть надо вам или нет, не знаю, может быть я не по адресу. Но состояние сегодняшнее, вот наше, как бы типа перемирия, это на самом деле проигрыш Украины. Это на самом деле наше поражение. Почему? Потому что... Во-первых, содержать такое количество войск в так называемой линии разграничения, я думаю, не под силу ни одному, даже преуспевающему государству. А во-вторых, на Донбассе, даже не только в прифронтовой полосе, но и дальше, работает только телевидение а оплот, Новороссия, все РФ. каналы. То бишь, бойцы, которые смотрят телевизор постоянно, они начинают уже сомневаться в правильности своего, своего дела. И начинают говорить, ну там же тоже люди. Там же тоже, там, типа, ихнюю правду тоже можно понять. Но на самом деле правда только одна. Есть правда, есть неправда. На нашей стороне правда, на нашей стороне Бог, на нашей стороне свет. Все, и, и победа будет за нами. Но только надо войну эту действительно воевать в таком случае. Либо сдаваться. Но надо одно из двух сделать. Да дети, ну, они вписались вообще в коллектив. Везде никаких драк не было ни разу. Хотя там в РФ. вот, ну, ну, я еду в школу, отвожу детей, приезжаю, меня уже вызывают, там, говорят, ваши дети там подрались. Там. То есть разница идеологии совершенно. А здесь они в своей тарелке. Здесь ну, они участвуют. Сейчас вот в футбол придут играть, эти хлопцы. Там вот, свято, опять же, там, они ходят вместе вот, на Рождество вот эти собирали, ну, колядки, там они пели, долго же ходили по домам тут. Это серьезно все вообще. Песни вот эти старинные все. Ничего, благостно, конечно. Это, я очень рад, что так получилось, что я именно переехал на западную Украину, потому что Восток все-таки больше находился под советской властью. Здесь все-таки скачуха была, то, что здесь только в 1939 году пришли большевики. Вот. А про детей, ну как, все в порядке с детьми, Свое здоровье нормально у всех. Вот малыш у нас народился недавно, два месяца еще нет. Уже, уже конкретный гражданин Киевской Руси, будущий. Вже нічого не скажеш. Ті, то у нас понарождалися везде, там, по всій Росії. то, что сюди здесь вже вийшли. Ще нам было велика сейчас познайомитися з такою людиною, що здалека приїхала сюди я, і зараз допомагає нам захищати нашу Україну, нашу батьківщину. Зустрів дійсно нормальну людину, братима свого, який дійсно от, з нами плечо опліч зараз до цих пір от, воює, буде воювати. І навіть після війни ми далі будемо продовжувати свою діяльність, щоб всю наволоч, потрохи її звідси вже як говориться, стрібляти це все треба. Давно це пора було робити. У нас дуже багато роботи буде. Але головне, найголовніше це залишити живим. Так, один, два, три. Це наші браті. Це наша охрана. Oh,